Всем здорово. Это видео продолжение моей попытки построить фрезерный станок с ЧПУ из железобетона. Как можете наблюдать, по максимуму своими руками. Вот, сразу скажу, за свои инженерные решения в виде фанеры, вот, мне стыдно, но скрывать ничего не собираюсь и приукрашивать, как это любят в интернете. Я показываю, как я это делаю. Естественно, неправильно, и может быть кому-то это понадобится, пригодится увиденное, а может быть повеселит, поднимет настроение, на это надеюсь. Главное, чтобы не подогорало от увиденного. Ну вот. Изготовил я все это из фанеры ОЗ. Все клеил, как клеил, выставлял на шпаклевке, чтобы ничего не закусывал, потому что фанера вся кривая, кадетки я не шабрил. И чтобы все двигалось свободно и легко, ну то есть без закусываний, без заеданий, я использовал шпаклевку. Все мне, в принципе, так и получилось, все легко двигается. Насколько это ровно, это уже другой вопрос. Ну, как минимум, я не буду портить винты, каретки, ну, закусывания, вот этими, как мне кажется. Еще момент, вот можете тут саморезики видеть, а крепления гайки нет, это тоже провтыкал. Когда заказывал дополнительный винт, потому что комплект винтов и рельс на 3 оси, ну, состоял из 3, как сказать, частей, то есть 3 винта и типа 6 рельс. Поэтому, как видите, у меня сейчас 4 винта. Я докупал один винт отдельно, и в комплекте там не было этой гайки. Но это не проблема, я в принципе вытащу сначала опять же из фанеры, а потом из алюминия. Что еще? Момент по поводу хода оси Z. У меня он 200 мм, а основание стола и низ портала 290. Поэтому можете наблюдать вот этот вот шедевральный жертвенный стол. Ну, это все временно, естественно. Дальше будет, не знаю, что-нибудь, но будет более как бы культурное такое и прочное. Вот, планирую. Вот, как можно наблюдать, много отверстий. Это все потому. Я пытался сверлить отверстия все по чертежу, распечатан на 3D, на простом принтере. Вот. Но это мне не получилось по той причине, что принтер у меня печатается смещением. Ну, это как выяснилось в процессе сверления. Но исправлять я ничего не стал, я просто взял и раздолбал отверстие сверло. По-другому это назвать не могу. И наделал те вот шайбы, и тут и болты длиннее, потому что, опять же, еще раз повторяюсь, это моя ошибка, то, что я не составил 3D-модель, потому что болты я покупал значительно длиннее, чтобы с возможностью подрезать. Кстати, я уже тут подрезал не 1 десяток болтов, потому что они оказались длиннее. Ну, лучше длиннее, чем короче, я так считаю. А лучше было спланировать и купить сразу в размер. Так вот, планирую я еще раз сделать ОЗ из фанеры. Только не вручную, а выточить на этом же станке. Вот я склеил эту фанеру. Это фанера, ну, остатки, точнее опалубка. Опалубка для заливки этого бетона была. Клеить ее буду к столу жертвенному на шпаклю. Вот, неважно какая там, ну это автомобильная. Хоть я и выровнял стол, но фанера, она кривовата, и я, если буду ее затягивать просто саморезами, то ее как бы поведет, ну это как мне кажется, я так считаю, ну, вроде и в интернете так люди делают, что сначала я приклею эту фанеру к столу, отфрезерую, переверну, уже прикручу потом на винты и уже в размер загоню и насверлю отверстие и наделаю. Вот, и после того, как это все сделаю, ну, то есть я сделаю 2 плиты 200 на 200, как из алюминия у меня заготовки, и 400 на 200. Прикручу это все, посмотрю, как оно работает. Если все в порядке, на этой же, ну, в новоизготовленной оси выточу уже из алюминия, чтобы его не портить. По ходу, естественно, наверное, я переделаю несколько раз, чтобы установить там, ну, я думаю, что у меня там есть косяки, которых я не знаю в данный момент. И вот для этого, собственно, я и делаю еще раз из фанеры, хочу сделать, точнее.
из фанеры, чтобы устранить эти косяки. Естественно, если мне не получится это сделать, я отдам человеку-фрезеровщику, и он мне это все сделает как положено. Вот. После как я сделаю его Z, естественно, я буду убирать вот эти вот все косяки, ну, с проводами, вот эти временные решения, и оккультуривать, облагораживать, скажем так, станок. Пока что это все в процессе временное, что вы видите. Ну, надеюсь на это, что все до этого дойдет. На этом пока что все. Всем пока.